Да блин! Да чё такое? В смысле? Это как понимать? Сука! Эта игра сильнее меня! Компания «Недак Допка» представляет нагибные брызги или улучшенная М4 на РМ Warface. Ну вот поиграл ты с ней уже на мясорубочках. Да? Скажи, намного лучше она стала? Кэп, не так, чтобы намного, но вот... Ну, честно, вот, ну не так, что фонтан, но брызги есть. Да, приветствую вас, леди и джентльмены, другие подруги, с вами Маркет Капитан Очевидность, Warface, любимый прекрасный, РМ сочненький, М4 улучшенный. Так, посмотрим, насколько он теперь будет гнуть. Кстати, есть у меня для вас отличненький анекдот по нашей старой, древней, доброй, хорошей традиции. Анекдот такой, вы знаете, вот прочитал сегодня статью... Вот так вот, в старом спортивном журнале. Статья называется «Дубль дзюбы». Вы знаете, прочитал заголовок и понял, что в наше время как-то воспринимается совсем по-другому. Ха-ха-ха-ха, да! Так оно и бывает, дзюба, сука, красава по-своему тоже теперь всех нагибает. Та-та-та-та-та-дам, я нагиба сегодня дам. А реально человек хайпанул, сука, я вот... Ха-ха-ха-ха-ха-ха, блядь, хедшот, детка, юасон. Спасибо, да, благодарю, Данила. Я до этого, да и знать-то не знал, кто такой Дзюба. В лицо его не знал. Хотя, в принципе, сейчас тоже в основном не в лицо знаешь, а к каким-то другим частям. Но это не важно. Та-да-дам! Так, выходим мы с тобой. Эй! Нагибай со мной. Так. Ах, это что-то. Давай, давай, давай. Есть! Сука, мега нагиб пошел. Вообще сочно. И прочно. Слушай, Ракутагин, а по-моему у тебя с нее лучше получается играть, чем с АМБ. Не, Кэп, это самообман. Какая АМБ? АМБ-то еще. Лучший АМБ в этой игре может быть только Сиг МПХ. И то не во всех ситуациях, дружище. В некоторых ситуациях она лучше даже Сига. Ты че, хэ? Какая М4? М4, ребят, вот... Ну вот так вот, ну чисто гнуть можно, честно. Но она даже не лучше, чем АМ-17. Ебать, испугал. Твой брат по разуму. В смысле брат по разуму? Он тоже мышь. Ха-ха-ха, Кэп, начинаешь, сука, провоцируешь на опасные действия, молчи. Пацаны, по идее, такие остались опасные, потому что снайперы, они автоматом. Да заткнись ты там, что ты там своим подсадом, блин. Сам подсадись, залезь, сука. Будь гимнастом, паркурщиком, парковщиком. О, что-то там. В смысле, ни хрена ты наглый? Это что такое? Феноменальная наглость. О, зато бомбу принес, красава. Это хорошо, а бомбу я теперь так просто не отдам. Правда, снайпера, ну ладно. Та-да-дам, та-да-да-да-да-дам. Еее, бэби, сок. Ты бы сильно не расслаблялся. Выходить на снайперов вот так — это тебе очень-очень повезло, ебутинки. Кэп, кто не рискует, тот не берет первую лигу. Сука, ты накаркал, ты понял? Рачишка, ты посмотри, команда-то с тобой не идет. Да мне... Как бы не получилось так, что тебя здесь одного зажмут. Ну, да, и зажмут всех, то же самое будет. Я уже понял, команда сочная. Как я слился, они весь раунд отдали. Не надо мне, мне похер, что они делают. Во, они там воюют на мусоре. С кем на мусоре воевать? Да хрен его знает, не пойму я. Там никого нет, по-моему. Ага, да, конечно. Та-та-та-та-та, давай потанцуем, мы сладкие. Ха-ха-ха-ха. Да, конечно, капитан Динго сейчас. Да, сука, нет! Я залип, тихо. Ага, давай, давай. Все! Нагнули прочно, и это сочно. Раш Б пошел. Да, есть такое, вообще все похер стало. А, так вот! Хедшот, малышка, аж стала шишка. Такая сладенькая прямо с косичечкой девочка. Ух, будем принимать спину. Не исключено, что что-то обязательно пойдет оттуда. Да, ребята тут такие, мега сочные, нагибные. Могут это устроить нам. Так. Ну что, пятерка есть кто-нибудь там, а?
Че, реально никого? Да вообще офигенно. Заходим, как тебе домой ставим. Все. Чпоньк, опаньки. Говно позиция. Согласен, позиция не лучшая, но пока что другую занимать не буду, потому что не знаю ничего насчет Зиги. Кто там? Никого вроде. Ага. А вот теперь... Да, сука, залазь! Вот так. Это изи, детка. Вообще страх потерял. Да, есть такое. Вообще насрать, идет просто. Летит, ох, тихо. Даблкил, деточка, да. Ага, шуршат. Зелень есть. Давай. Покажите головку. Залазь. Нет, сука. Давай, Ебукентий. Ой, красавчик. Блин, не знаю, может она правда такая красная? Как бы, сейчас попробуем. Вот скажи мне, ты дебил? Пошел в жопу. Дебил. Стой, падла! Стой, сука! Нет, достался мне! А, сука, глаз!